управление себе, просто чтобы щелкать слайды. Если не получится, тогда, ну что, опять передам. Ну, хорошо. Уважаемые гости, мы рады приветствовать вас. В эфире проекта «Прочитано». Это совместный межинститутский проект Московского городского педагогического университета, Института среднего профессионального образования имени Константина Дмитриевича Ушинского и Института гуманитарных наук. Сегодня мы говорим о литературе и говорим об особом писателе для России и для мира, о Джеке Лондоне. Сегодня в нашем разговоре принимает участие доцент кафедры зарубежной филологии Института гуманитарных наук, кандидат филологических наук Вера Евгеньевна Беляева. Здравствуйте, Вера Евгеньевна. Здравствуйте еще раз, Юрий Юрьевич. И Вера Евгеньевна любезно согласилась рассказать о жизни и творчестве Джека Лондона, осветить малоизвестные аспекты в его творчестве. И я с удовольствием передаю вам слово, Вера Евгеньевна, для того, чтобы вы могли включить презентацию и рассказать всем присутствующим и всем, кто будет смотреть нас в записи, об этом замечательном писателе. Здравствуйте, дорогие гости. Я смотрю, Юрий Юрьевич передает мне права на управление, да, экраном. И сейчас мы, да, организатор отключил демонстрацию, сейчас попробуем ее все-таки включить, да. Так, сейчас мы ее, сейчас я хочу сделать так, чтобы вы все-таки видели, презентацию мою. Так, видите ли вы ее? Мне почему-то, вот так, мне ее видно, видно ли вам, Юрий Юрьевич, может, подскажете? Вера Евгеньевна, замечательно, на большом Да, экране первый слайд, да? Лондон, его автограф и дата. Да, первый слайд, все хорошо. Ну что ж, дорогие друзья, в этот прекрасный зимний вечер, даже атмосфера у нас лондоновская совершенно, да, позвольте поговорить с вами об этом необыкновенном человеке, который во многом опередил свое время. Вы знаете, говорить о Джеке Лондоне в России – это довольно сложная задача, потому что на протяжении многих десятилетий в Советском Союзе этот писатель бил все рекорды популярности. Его читали наши бабушки и дедушки, его читали наши мамы и папы. И даже современное поколение, хотя не так часто бывает обращается к его книгам, но, по крайней мере, слышали, знают, в школе читали про зов предков, да, про северные рассказы, про рассказы южных морей, про его путешествия, про приключения белого клыка. Наверняка сюда пришли люди, которые точно знакомы с Джеком Лондоном не с чистого листа. Вы уже что-то про него слышали и знаете. Джек Лондон был необычайно плодовитым писателем. Подумать только. Более 50 крупных произведений и сотни рассказов. И я не имею в виду сотня во множественном числе, а их были сотни, их так много, этих рассказов. Его книги были переведены на более 70 языков мира. В Советском Союзе, особенно в начале 20 века, в середине, Джека Лондона почитали настолько, что в 28-29 годах, это на 2, примерно 3 года все-таки было растянуто, было выпущено собрание сочинений Джека Лондона, состоящее из 24 томов. И вот здесь, на этом слайде, вы видите, да, вот это собрание сочинений в 24 томах, самое большое, которое у нас есть в России, да, переведенное его произведение. И слева на слайде вы видите, это недавнее, да, вы видите, что книги все очень новые. Это вот то, что сделало американское издательство Seawolf Press. Они сделали 50 книг. Да, то есть они максимально постарались достать самые-самые лучшие произведения, а их гораздо больше, но вот они сделали 50 книг и ознаменовали, по-моему, это был юбилей Джека Лондона, и вот они издали эти 50 книг. Ну что, разумеется, за такой длительный период времени, вообще уже больше века прошло просто даже со дня
кончины писателя, да, вот уже больше века длится его такая вот устойчивая популярность. Ну, так случается. В сознании читателя сформировалось уже несколько стереотипное, клишированное такое представление о личности этого человека. Старшее поколение все чаще вспоминает Джека Лондона как социалиста-публициста. Младшее поколение считает его чуть ли не подростковым приключенческим писателем, понимаете? У девушек, а это я точно знаю, потому что я спрашивала, которые узнали Джека Лондона по роману «Мартин Иден», навсегда остается в памяти молодой человек, вдохновленный любовью, который затем смертельно разочаровывается в своей американской мечте. И вот в нашей лекции мне хотелось бы расширить границы представления об этом удивительном авторе, удивительном человеке и подстегнуть интерес к более глубокому и смелому изучению творчества Джека Лондона. Итак, начнем с популярного утверждения о том, что Джек Лондон – это писатель узкожанровый. С легкой руки известнейшего большевистского деятеля Анатолия Васильевича Луначарского Джека Лондона в Советском Союзе начали считать писателем социалистической направленности, подчеркивая политический подтекст его работ, воспевая гражданственный пафос в его сочинениях. Любили читать Лондона и Ленин с Крупской. Известно, что когда Ленин уже был при смерти, когда он болел очень сильно, Крупская читала ему Джека Лондона, да, буквально вот у его постели. Роман, который сейчас вы видите на слайде, «Железная пята», по утверждению Луначарского как раз, должен был быть причислен к первым произведениям, я здесь цитирую, подлинно социалистической литературы. И вот так это клеймо закрепилось. Все же современным читателям не стоит так узко воспринимать это произведение и сбрасывать его со счетов. «Железная пята», написанная в начале 20-го столетия, в 1908 году, между прочим, является собой пример одного из первых романов антиутопий. И это ставит Джека Лондона в ряд с такими популярнейшими сейчас корифеями этого жанра, как Джордж Оруэлл и Олдос Хаксли. Роман «Железная пята» намного опережает свое время и повествует о захвате власти в США олигархатом. А, например, в Германии о свержении кайзера и приходе к власти социалистов. Более того, очень интересно, но Джек Лондон предсказал, что Германия, ну, как предсказал, вы просто послушайте, Германия в этом романе нападает на США со стороны Тихого океана, да, и топит корабли у Гавайских островов. И вы сразу же вспоминаете, да, и вы сразу же вспоминаете, как у нас проходила Вторая мировая война, да, вот театр, один из театров Второй мировой войны как раз был там. Мы не можем говорить, что там Германия, но мы говорим о том, что он, по крайней мере, видел возможность, да, развязывания вот такой мировой войны. Более того, в том визионерство, в памяти читателя нашего с вами времени сразу же воскресают такие... Наверное, кто-то не слышит меня, или, может быть... Ну, это просто какие-то, да, какие-то звуки. Значит, в памяти читателей нашего с вами времени воскресают такие исторические факты, например, как название, вот я вам просто дам название, такой печально известный во всем мире сейчас, национал-социалистической немецкой рабочей партии, да, НСДАП. Кстати, в романе, вот в этой вот дистопии, антиутопии, побеждает в США олигархат. И таким образом запускается цепь трагических событий. Подумайте, вы можете просто на досуге подумать о том, что происходит сейчас в современной истории США.
где Джек Лондон был прав, где мог немного ошибаться. Но посмотрите, насколько пророческим оказался этот роман. Не нужно, кстати, забывать, что социализмом как идеей Джек Лондон увлекался и даже в партию вступал, но никогда не ставил ее во главу угла. Его взгляды были гораздо более широкими. Масштаб его личности не позволял подчинить себя одной доктрине. Но вернемся к Джану. Джек Лондон успешно пробовал свои силы в жанре science fiction, то есть научной фантастики. На странице библиотеки Католического университета американского Виланова из штата Пенсильвания выложены, и вы видите их на слайде, следующие произведения Джека Лондона, написанные в жанре фантастики и научной фантастики. Посмотрите, их немало. Существует и аннотированная антология фантастических произведений Джека Лондона. Существуют и переводы на русский язык, естественно. Но для тех, кто интересуется английским языком, очень легко читать его произведения в оригинале. Это, во-первых, короткие рассказы, это, во-первых, очень динамичный стиль. Это всегда очень приятно почитать в оригинале. Давайте взглянем на одно из произведений чуть поближе. Рассказ называется «Тысяча смертей». И написан он в 1899 году. Это одно из ранних произведений Лондона. Здесь он только оттачивал свое мастерство. Однако глубокая психологическая проблематика этого произведения указывает на его ценность. В этом рассказе сумасшедший ученый делает своего сына подопытным кроликом и убивает, а затем воскрешает его бесчисленное количество раз. Вот эти вот возвращения к жизни и уход из жизни, поверьте мне, это дает рассказу особую силу и особый такой шоковый эффект. Почему же эта история может быть интересной современному человеку, современному исследователю, современному читателю? Вы видите на слайде, даже есть фильм. Было 2 фильма, но вот современный, может быть, будет чуть более интересен, да, современному зрителю. Даже фильм сняли по этому рассказу. Рассказ использовали как сценарий. Чем же это интересует до сих пор наше с вами время? Ну, во-первых, интерес представляют именно трагические и травмирующие отношения отца и сына. Мотивация, да, психологизм пресловутый, проработка характеров. Как возможно, что отец может ставить опыты на собственном ребенке? Да? Во-вторых, нетрадиционная концовка рассказа, которая заставляет читателей еще долго раздумывать над сюжетом. И вопрос в свое время, почему? И в-третьих, но уже, полагаю, вы сами решите, да, что там в-третьих, если вы возьмете в руки сборник фантастики Джека Лондона, и, я надеюсь, с удовольствием его прочитаете. Что хотелось бы напомнить вам, что у Джека Лондона есть мистический роман. И называется он «Звездный странник». Или в русском переводе его можно найти, кстати, под названием «Странник по звездам» или даже «Смирительная рубашка». Дело в том, что вот этот вот the jacket, в данном случае straight jacket, да, смирительная рубашка, так этот роман назывался, когда он вышел в издательстве британском. У них он так назывался. В Америке это был Star Rover, да, то есть странник по звездам, звездный странник. Мистический роман. Главный герой романа – заключенный смертник, которого бесчеловечно сковывают смирительной рубашкой. Постоянно. Причем так, что наступает асфиксия. И в это время душа героя покидает тело и начинает путешествие по прошлым жизням. И каждый сюжет здесь по-своему занимателен. Любители русской литературы наверняка вспомнили путешествия, описанные в эзотерическом произведении Даниила Андреева «Роза мира».
Если вы вспомнили это произведение, это очень хорошо. Возможно, вас заинтересует то, как Лондон интерпретировал тему полетов, да, вот этих подсознательных полетов, выход за границы собственной жизни, да, выход за границы, возможно, даже вот это вот земного мироздания, да. А если вы читали, если вы, точнее, не читали «Розу мира», да, и хотели бы прочитать, пожалуйста, лучше не делайте это на ночь. Не надо, это не следует. Это действительно, вы можете пережить состояние шока. Поэтому читать нужно, но осторожно. Пожалуй, Джек Лондон в этом романе, ну и в других, в общем-то, рассказах, мистических своих рассказах, которые относятся к жанру научная фантастика, он предвосхищает популярные сегодня художественные эксперименты таких авторов, как Дэниел Кийз, его все знают, да, Курт Воннегут, Рэй Брэдбери, Айзек Азимов, не знаю, Хайнлайн, например, да, другие знаменитые авторы. Джек Лондон это все делал, Джек Лондон об этом думал. Любителям почитать про эпидемии и постапокалипсис, вы знаете, да, что это отдельный сейчас такой тоже жанр есть произведений в литературе. Особенно актуально в нашем сейчас 2020 году. Вот любителям почитать про эпидемии будет, возможно, интересно обратить внимание на роман «Алая чума». Время действия этого романа, кстати, относится к 2073 году. Ну, вроде бы далеко от нас, вроде бы уже и не так далеко. И вот в этом романе присутствуют все элементы, которые мы так ценим в такого рода произведениях. Это и падающие на улице люди, и умирающие врачи, которые пытаются помочь пациентам, и паника, и попытка спасти мир, да, обязательно будет какой-то герой, который бросит себя на амбразуру. Все там это есть. Очень интересное произведение, но предлагаю все же не останавливаться на морбидных темах. Пойдем дальше. Вообще вопрос о том, насколько прочна и по-настоящему развита человеческая цивилизация, в каких отношениях цивилизация состоит и человек состоит с экосистемой нашей планеты, вот этот вопрос всегда интересовал Джека Лондона. По сути, практически все его произведения можно анализировать с позиций человек, среда обитания, да, то есть можно поставить вот этот вот versus против, да, можно поставить плюс, можно поставить тире, можно заполнить как-то еще вот этот вот пропуск и подумать об этом. Человек против природы, человек вместе с природой, человек с природой или что-то еще. И поэтому такое современное междисциплинарное направление, как экокритицизм, прекрасно вписывается в струю новых исследований творческого наследия Джека Лондона. Вообще Лондон лечил и излечивал свои физические и душевные травмы, становясь единым целым с природой. Он особенно ценил открытые просторы океана. И вот я бы хотела вам прочитать небольшой отрывок. И просто из произведения «Морской волк», чтобы вы послушали и, может быть, прониклись вот в этой динамикой, да, вот этой вот страстью его к воде, страстью к океану, к морской пене. Послушайте. Мы теперь шли прямо против ветра, а лодка осталась далеко позади нас. Я почувствовал, что призрак на мгновение утратил всю сопротивляемость своих парусов, а скорость его чрезвычайно возросла. Он стал быстро повертываться. Поворот достиг прямого угла по отношению к волнам, и вся сила ветра, от которого мы до сих пор убегали, теперь обрушилась на нас. К сожалению, я по своей неопытности повернулся лицом к нему. Ветер стоял передо мной, как стена, наполняя мои легкие воздухом, который я был бессилен выдохнуть обратно. Я захлебывался и задыхался.
А призрак в это время повернулся и накренился, качаясь и ныряя. И вдруг я увидел, что над моей головой поднимается огромная волна. Я повернулся спиной к ветру, вздохнул и снова взглянул на волну. Она заливала призрак, и теперь я уже смотрел сквозь волну. Солнечный луч заиграл на ее гребне, и я увидел мчавшуюся прозрачную зеленую массу воды, увенчанную молочно-белой пеной. Волна обрушилась, и началось светопреставление. Сокрушающий удар сбил меня с ног, и я очутился под водой. В сознании промелькнула мысль, заставившая похолодеть мою кровь, что сейчас случится самое страшное, о чем я слышал. Я буду смыт в море. Не правда ли, описание шторма берет за живое? Дело в том, что Лондон неоднократно испытывал такие сверхфизические нагрузки. Он выходил в море и в океан, очень часто один, для того, чтобы просто лечить свою душу, для того, чтобы обдумать то, как ему жить дальше, для того, чтобы почерпнуть в океане новый сюжет для своих произведений. И в своих письмах, в дневниках он описывал то, как ему приходилось взаимодействовать с морем, с океаном, с вот этой вот могучей, великой стихией воды. Ну что, предлагаю перейти к вот этой вот неизменной детали портрета Джека Лондона, его любви к путешествиям, непреодолимой тяге к перемене мест. Я сделала для вас карту и очень надеюсь, что я ничего не забыла, потому что, конечно, нужно было собирать данные по крупицам. Такой карты я не нашла в интернете, и я надеюсь, вам это будет как бы интересно. Если представить жизненный путь Джека Лондона в виде карты мира, то мы с восхищением и даже некоторой завистью обнаружим, что его странствия охватили весьма контрастные и удаленные друг от друга точки на земном шаре. Только представьте себе, он видел своими глазами русско-японскую войну. Он выживал в трущобах Ист-Энда в Лондоне. Он путешествовал по Европе с просто грошами в кармане, денег не было. Он мыл золото на Аляске и тоже не нажил состояние. Предпринял попытку кругосветного путешествия и очень-очень сильно болел в пути. Общался с прокаженными на островах Тихого океана. Этот мужественный человек не боялся. Он хотел познать жизнь. Во многом Джек Лондон предвосхитил экзистенциалистов XX века. Ведь его произведения неизменно показывают ситуацию выбора, который человек делает по собственной воле, в кардинальный момент бытия. Он сам так жил, так жили и его герои. Если вы любите или изучаете географию и историю, вам хотелось бы больше узнать об атмосфере, о так называемом гении места, как, например, Калифорния или Аляска во времена Золотой лихорадки, или о том, как велась русско-японская война, на чьей стороне были симпатии автора, о том, как живут люди на Гавайях. Вот обязательно нужно познакомиться с опытом Джека Лондона. Он щедро делится этим опытом со своим читателем. Особенная энергетика его произведений как раз заключается в том, что его огонь горит для всех, и каждый приглашается к костру. У Джека Лондона очень часто возникает вот этот вот образ костра в его произведениях, образ огня. Ну, сам был огненный человек, сам горел, и не мог не писать. Есть интересный рассказ, который называется «To build a fire». У нас он переводится по-разному. И просто костер, и
развести костер или как развести костер. У этого рассказа несколько вариантов, но все в основном знают самый поздний вариант. Чаще всего он включается и в переводы, и во все сборники произведений Лондона. Рассказ о том, как человек, замерзая, пытается добыть огонь. И у него ничего не получается. И на протяжении всего рассказа мы вместе с Лондоном, и вот этим персонажем, кстати, у него нету имени, то есть вот мы получаемся, вживаемся вот в этого персонажа настолько, что мы пытаемся, читатель пытается развести костер, читатель пытается убить собаку, которая вот пошла с этим человеком, да, потому что человек замерзает, ему нужно хоть какое-то тепло, хотя бы тепло животного, и это тоже не получается. И исход понятен. Потому что это реализм, потому что это натурализм, потому что автор с нами честен. Так вот, костер Джека Лондона, он горит для всех. Подходите, и можем погреться, и можем что-то узнать новое. Если вы решили связать свою жизнь с журналистикой, то очерки Джека Лондона, которые, кстати, собраны в книгу и даже переведены на русский язык, прочитать просто необходимо. Его знаменитейшая работа «Люди бездны» как раз о жителях лондонских трущоб. Это публицистическое произведение невероятной силы. Там Джек Лондон показывает себя не только захватывающим рассказчиком, но и скрупулезным собирателем материала, психологом и социологом. Когда Джеку Лондону не удавалось что-то пережить, скажем так, на собственной шкуре, он вытягивал эту информацию у человека, который с ним разговаривал. Однажды Джек Лондон попал в тюрьму и пробыл там какое-то количество времени. Так вот, с ним сдружился один из самых матерых и злых преступников. Он ему доверился, и он рассказывал ему свои жизненные истории. Как вы думаете, Джек Лондон, естественно, воспользовался этим? Естественно, он потом описал это в своих работах. Ну, вернемся все-таки к людям бездны. На следующем слайде вы видите отрывок из этой работы. Что он видит в Ист-Энде, лондонском? Улицы были запружены людьми незнакомой мне породы. Представляете, порода людей. Низкорослыми и не то изможденными, не то отупевшими от пьянства. На много миль тянулись убогие кирпичные дома. Из каждого перекрестка, из каждого закоулка открывался вид на такие же ряды кирпичных стен и на такое же убожество. То здесь, то там мелькала спотыкающаяся фигура пьяницы, попадались и подвыпившие женщины. Воздух оглашался резкими выкриками и бранью. На рынке какие-то дряхлые старики и старухи рылись в мусоре, сваленном прямо в грязь, выбирая гнилые картофелины, бобы и зелень, а ребятишки облепили точно мухи. Посмотрите, точно мухи, кучу фруктовых отбросов. И, засовывая руки по самой плечи в жидкое прокисшее месиво, время от времени выуживали оттуда еще не совсем сгнившие куски. И тут же на месте жадно проглатывали их. Когда Джек Лондон покинул Ист-Энд, когда он набрал впечатлений и материала для своей работы, он сказал, что он видел ад. Итак, Джек Лондон, конечно же, оказал значительное влияние на творчество таких писателей, как Эптон Синклер, как Эрнест Хемингуэй, как Джек Керуак, как Том Вулф. И это точно, да? И многие из них называли как раз его своим учителем. Стиль. Вы чувствуете, даже в этом отрывке вы чувствуете стиль. Особый стиль лондоновский и какие-то отголоски его
будут звучать и у Синклера, и у Хемингуэя, даже у Киро. Думается, интересно будет посмотреть и на то, насколько простирается художественное влияние Лондона у нас в стране. Такой яркий писатель из плеяды молодых литературных имен нашей страны, как Василий Авченко, наверняка вы про него слышали, считает, вот он считает Джека Лондона ни много ни мало, а основоположником русского дальневосточного текста. Приведу цитату. Мересьев из повести о настоящем человеке, вспоминающий ту же любовь к жизни, это чисто Джек Лондоновский персонаж. Реальный Мересьев тоже отметился на Дальнем Востоке, строил Комсомольск на Амуре, учился летать в Чите. И дело тут не в том, что Пулевой подражал Лондону, а в том, что мир, этика и пафос Джека были близки и созвучны сразу нескольким поколениям наших соотечественников. Если хотите дальше узнать, да, что он пишет в своей статье, вот линк у вас здесь остается в презентации. Ну что, в заключение хотелось бы сказать, что богатство творческого наследия Джека Лондона позволяет современным исследователям находить все новые темы для разработки. А глубина и визионерский характер творчества Джека Лондона делают его произведения актуальными и востребованными у современного читателя. За свою короткую, весьма короткую, всего 40 лет, жизнь Джек Лондон успел остаться в сердцах и умах миллионов людей. Теперь мы уже считаем и поколениями, да? Пламя его костра горит до сих пор и для всех. Большое вам спасибо за внимание. Если есть какие-то вопросы, то я постараюсь на них ответить. Вера Евгеньевна, большое спасибо. Очень интересный получился рассказ. И мы призываем всех наших участников, слушателей сегодняшней лекции, если у вас действительно есть вопросы, которые вы хотите задать сегодняшнему нашему лектору, пожалуйста, запишите их. Вы можете написать их в чате, да? Написать их в чате. А пока наши слушатели думают, размышляют над вопросами, я покажу еще один слайд. Это просто такой слайд уже для интереса. Это факты, очень интересные, необычные. Они мне показались необычными фактами из жизни Джека Лондона. Да, будьте добры. Вот это просто, чтобы в это время кто-то может задать какой-то вопрос дополнительный или подумать о чем-то, да. Ну вот как раз слайд с такими маленькими фактами. Мне, например, поразил именно тот факт, что он обожал читать, это понятно, да, и конфеты. Он все время говорил о том, что вот если у него останется там буквально несколько центов в кармане, он пойдет, купит себе конфет. Будет читать и есть конфеты. Вера Евгеньевна, подскажите, а фамилия Лондон, это его настоящая фамилия, это псевдоним? Это его отца фамилия, отчим, скажем так, отчим. Очень, очень такая яркая фамилия. Да. А вот Джек нет, да, Джек, он Джон был. И в 15 лет вот он сменил на Джек себя. В школе, когда он пытался назвать себя Джеком, учительница ему говорила: нет, ты же Джон, Джонни. Все знают, что ты Джон, да? Но, видимо, вот имя Джек, оно больше соответствовало его какому-то внутреннему мироощущению. Спасибо. Вера Евгеньевна, если можно, вот вопрос в чат пришел. Сейчас почитаю его, да, если можно, потому что я не вижу чат, но, может быть, вы тогда его озвучите, Юрий Юрьевич. Какие, на ваш взгляд, у Джека Лондона самые лучшие интересные книги? И я бы даже дополнил этот вопрос еще просьбой. Может быть, кроме интересных книг Джека Лондона, некоторые из которых вы уже назвали, может быть, вы порекомендуете, а что почитать, если хочется еще узнать про Джека Лондона? Конечно, порекомендую. И для этого, спасибо большое, есть последний слайд у меня. Просто не хотелось останавливаться именно зачитыванием, да, которые... Но он вам в помощь, да, чтобы почитать у этих исследователей, да, про Джека Лондона. Есть потрясающие, хорошие очень на Ютьюбе видео. Ну, все-таки лучше, конечно, начать с печатного листа смотреть.
А вопрос лучших произведений всегда такой, знаете, страшный для меня. Да? Вот, что вот рекомендуйте, что почитать. Это страшно, потому что все-таки, ну, северные рассказы обязательно. Ну, знаете, «Сердца трех» надо бы, да. Мартин Иден, ну, конечно, надо бы, да. А прочитать, может человек прочитать и сказать, ну, я хотел что-то еще, да. Поэтому, конечно, вот просто берите и за поем читайте. Спасибо большое. Так, ну пока у нас больше Мгм. вопросов не появляется, я думаю, что мы можем предложить всем нашим участникам сегодняшней встречи. Кстати, да, Вера Евгеньевна, есть Да. несколько благодарственных сообщений, очень познавательная информация, интересная. Джек Лондон, мы Большое спасибо. спасибо большое за встречу, и таких отзывов много, я не буду все зачитывать. Уважаемые участники, вы можете оставить вопросы на наших страницах в Фейсбуке для нашего сегодняшнего лектора, и, возможно, если они будут действительно очень интересными, такие, которые могут заинтересовать всех, мы постараемся уже не в режиме лекции онлайн, но ответить на эти ваши вопросы. Я напоминаю, что сегодня нашу встречу мы организовали в рамках проекта Московского городского педагогического университета, Института среднего профессионального образования имени Константина Чаушинского, Института гуманитарных наук, а лекцию о Джеке Лондоне, и спасибо вам большое, Вера Евгеньевна, прочла доцент кафедры зарубежной филологии Института гуманитарных наук Вера Евгеньевна Беляева, кандидат филологических наук. И сегодня мы говорили о тех гранях творчества Джека Лондона, которые не так часто попадают во внимание каждого человека, который когда-то слышал о Джека Лондоне, но, может быть, не читал его. Вера Евгеньевна, спасибо вам большое за этот интересный рассказ и за приведенные примеры из творчества Джека Лондона. Это особенно было приятно услышать вот не просто фактически головы, такие факты о Джеке Лондоне, но еще и живой материал. Благодарю вас. Вам большое спасибо. Юрий Юрьевич, как мы поступаем дальше? Мне нужно